Ассаляму алейкум, с вами Ислам ТВ. Можно ли спать после наступления времени намаза, не совершив молитвы? Относительно этого вопроса имам Ибн Хаджар аль-Хайтами в своей книге Тухфат аль-Мухтадж пишет: нежелательно спать, не совершив ночной молитвы после наступления его времени, поскольку можно проспать время намаза. Таково решение и относительно других намазов. Сон – это милость Аллаха, время, когда человек отдыхает и набирается сил. В священном Коране о сне говорится, смысловой перевод: Аллах – тот, кто сделал для нас ночью одеянием, сон покоем, а день оживлением. Сура Фуркан, аят 47. Дорогие братья и сестры, если вы хотите как-то поддержать нас, то поставьте свой щедрый лайк, подпишитесь на канал Ислам ТВ и нажмите на колокольчик. И подписаться на Инстаграм Ислам ТВ. Иншаллах, там будем каждый день выставлять полезные статьи. Ссылку на Инстаграм оставлю в начале описания. Пророк, алейхиссаляту вассалям, выделил для нас некоторые промежутки времени, благодать поклонения в которые увеличивается в разы и является весьма плодотворным. Одним из таких промежутков является время от утреннего намаза до восхода солнца и отрезок времени от послеполуденного намаза и до захода солнца. Об этом пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал следующее: «Тот, кто, совершив утреннюю молитву коллективно и после этого будет поминать Аллаха до восхода солнца, а затем совершит 2 раката намаза сунна, получит воздаяние как за полноценный хадж и умра», передал Тирмизи. Также пророк Мухаммад, алейхиссаляту вассалям, читал за мусульман такую мольбу: «О Аллах, благослови мою умму в утренние часы», передал Ибн Маджа. Это означает, что в том, что делается рано утром, будет больше благодати. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: «Спящий после утреннего намаза упускает жизненные блага», передал Ибн Айди и Байхаки. Польза от поклонения в эти часы очень велика. Сказано, что ангелы просят прощения за того, кто после намаза поминает Аллаха, не вставая со своего места. В некоторых книгах адаба говорится о нежелательности сна после послеполуденного намаза. Например, в доказательство приводятся следующие хадисы: сон в первой части дня – глупость, в середине дня – нравственность пророков, в конце дня – преступление. Смотрите Мухаммад ибн Абу Бакр, Ширхатуль Ислам, 502. Также есть и такой хадис: кто спит после обеденного намаза и его разум подвергся преступлению, пусть винит в этом только себя. Смотрите Кешфуль Хава, Аджлуни 2,284, Муснад Абу Я'ля 8,316. Однако эти хадисы слабые. Скорее всего, нежелательность сна после полуденного намаза связана с тем, что есть вероятность проспать вечерний намаз. Некоторые ученые отмечают, что этот период времени является более продуктивным, поэтому лучше провести это время с пользой, а не тратить его на сон. А Аллах знает лучше. Дорогие братья и сестры, да укрепит Всевышний Аллах в каждом мусульманине и мусульманке иман, веру. Скажите аминь. Моей обязанностью перед Всевышним было последовательно изложить вам мнение ученых исламского богословия по данному вопросу. Что же касается того, как вам поступить в практическом плане, в немалой степени решать вам самим. И то, что вы досмотрели это видео до конца, я очень вам благодарен. И если вы напишите об этом под этим видео, мне приятно об этом будет знать. И да благословит Аллах нашего пророка Мухаммада, алейхиссаляту вассалям, и его сподвижников, и его семейства. Да хранит вас Аллах, дорогие подписчики. До новых встреч. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.